Стеклянные фасады – это красиво, но насколько они практичны? Проверим. Наношу на руку масло и оставляю отпечатки прямо на стеклянном фасаде. Теперь беру обычное средство для стекол и салфетку. Пара движений, и от жирных следов не осталось ничего. Усложняем задачу. Все знают, как дети любят рисовать на мебели. Наношу черный маркер прямо на матовое стекло и даю ему подсохнуть. Пока ждем, подписывайтесь, чтобы не пропустить новые проекты от Art Room Tour. Снова использую средство для стекла, несколько движений, и поверхность идеально чистая. Стеклянные фасады – это не только стильно и современно, но еще действительно практично.